Было или не было, а в прежние времена в Решетиле, в Саломе жил один хан, правитель из тюркской династии. Сколько не рождалось у него детей, все умирали. Наконец родилась у хана дочь. «Что мне делать, чтобы хоть эта моя дочь выжила?» – спросил хан у своих приближенных. «Мой хан, надо построить пещеру под землей и спрятать девушку туда. Другого выхода нет», – ответила стоявшая рядом старушка. Хан так и сделал. Он приказал выкопать подземелье и поместить малютку туда. Каждый день, утром и вечером, слуги навещали девушку. Прошло время, и бедняжка стала самой красивой девушкой на свете. Когда ей исполнилось 15 лет, она стала скучать в своем подземелье. Однажды поставила она все столы, на них стулья, потом влезла наверх и разбила стекло в потолке пещеры. Выглянула она в окно и видит, перед ней раскинулись моря, горы, деревья, а на деревьях сидят птицы. «Ах, значит, не только подземелье есть в этом мире», – подумала девушка и спустилась обратно в пещеру. К вечеру пришла к ней служанка и, увидев разбитое окно, спросила: «Кто разбил стекло?» «Я», – ответила девушка. «Зачем ты это сделала?» «Узнает твой отец хан, разгневается». «Не буду я больше жить в этой темнице», — говорит девушка. Служанка побежала к хану и рассказала обо всем. «Что мне теперь делать?» — спросил хан своих приближенных. «Надо выпустить ее наверх, но только не сразу. Пусть она немного погуляет, а потом опять вернется в пещеру», — посоветовали они. Хан позвал невольницу и приказал: «Выведите мою дочь на свет, а когда она погуляет немного, отведите ее снова в пещеру». Невольница отвела девушку в долину роз. Воздух там благоухал, на ветках пели соловьи. Тихий весенний ветерок ласкал волосы красавицы. Долина роз лежала на самом берегу моря, под золотыми лучами солнца. Посмотрела бедняжка на море, на цветы, пришла к отцу и сказала: «Отец мой, построй мне на этом красивом море хрустальный дворец с золоченным полом, с алмазной и золотой мебелью. Если не сделаешь, что прошу, утоплюсь в море. Все меня называют султанша из подземелья. Не хочу больше жить в пещере, хочу остаться в солнечном мире». Падишах обещал выполнить просьбу дочери, отдал приказ, и за 1 год посреди моря построили хрустальный дворец. Сказали хану, что все выполнено. Он пошел посмотреть. Видит, стоит хрустальный дворец. Такой красивый, что глаза слепит. Такую красоту словами нельзя описать. На весь мир дворец сверкал. Пришла и дочь.
поцеловала руку отца. «Дочь моя, вот и построен твой дворец. Возьми, сколь нужно невольниц, и живи там счастливо», — сказал хан. И султанша взяла несколько молодых невольниц и перешла жить в хрустальный дворец. Слава об этом дворце облетела весь мир. Услышал о красоте дворца и сын йеменского хана. Он сказал: «Отец, разреши мне поехать в Стамбул. Я хочу посмотреть на хрустальный дворец, ровного которому нет в мире». Отец разрешил. Молодой Шахзаде сел вместе с несколькими товарищами на корабль и поплыл в сторону Стамбула. Еще издали увидели они, как сияние хрустального дворца освещает море. Такой блеск глаза слепит. «Это верно и есть хрустальный дворец», — сказал Шахзаде. Приблизились ко дворцу, поплыли вокруг него. Шахзаде все глазам не верит. К вечеру корабль бросил якорь у дворца. Тут и султанша из своего окна взглянула на корабль. Видит, стоит на корме красивый юноша и смотрит на хрустальный дворец. Она сразу душой и сердцем влюбилась в юношу, красивого, как молодой месяц, храброго, как лев. А Шахзаде, как только увидел девушку, от волнения чувств лишился, замертво упал. Но недолго он оставался в стране султанши, поднял паруса и вернулся на родину. На следующий день султанша стала искать корабль, не нашла и залилась горючими слезами. Она ведь так хотела встретиться с юношей, которого полюбила всем сердцем. Вся в слезах пришла девушка к отцу. «Отец, дорогой отец, построй мне корабль из алмазов с матчами Езихонта. Если не сделаешь этого, я умру». «Как ты пожелаешь, так и будет», — ответил падишах и отдал приказ. За 2 года построили такой корабль. Поцеловала девушку руку отца и просит: «Отец, разреши мне отправиться путешествовать на этом корабле». «Дочка моя единственная, что хочешь, то и делай», — отвечает отец. Девушка взяла на корабль 40 невольниц и 40 храбрых рабов и поплыла в открытое море. Правила кораблем сама султанша, помогал ей старый капитан. Развернули паруса и через много дней приплыли к берегам Йемена, причалили к берегу. Народ сбежался, никто никогда не видел подобного корабля. Стоят, смотрят. Сообщили о корабле хану Йемена. Тот послал своего дядю встретить путешественников. Увидела султанша лодку, нарядила свою команду в красивые одежды, а сама оделась капитаном. Поднялся дядя йеменского хана наверх, спрашивает: «Вы кто такие?» «Я сын купца», — отвечает султанша.
Дядя вернулся во дворец и рассказал хану Йемена. «Мой хан, пришелец, сын купца. Но нет у этого капитана ни усов, ни бороды, а сам он красив, словно молодая луна. Пошел бы ты сам посмотрел». Хан Йемена пожелал увидеть капитана, сел в лодку, поплыл к кораблю. Тогда султанша нарядила всю команду в желтые одежды, украсила еще больше корабль. Увидел все это хан, удивился и вернулся к себе. Узнал о прибытии корабля и Шахзаде, и тоже прыгнул в лодку, направился к кораблю. Султанша, заметив приближение любимого, одела всю команду в зеленое. Только лодка приблизилась, Шахзаде встретили, повели в хрустальную каюту. Но султанша не дала себя узнать Шахзаде. Подивился он чудесному кораблю и вечером возвратился во дворец. Султанша сошла на берег и поселилась в маленьком дворце. Так они и жили. Шахзаде часто разглядывал дворец капитана. Однажды он вдруг заметил красивую, как газель, девушку, которая смотрела из окна. «Наверное, это жена капитана», — подумал он. А султанша, как только увидела Шахзаде, закрыла окно и спрятался. Влюбился Шахзаде в девушку, мечтал еще хоть раз увидеть ее, но никак не мог. Однажды Шахзаде сказал матери: «Мать, вот в этом дворце напротив живет очень красивая девушка. Отнеси ей в подарок эту подкову из яхонта. Пусть хоть раз покажет свое лицо, или я расстанусь с жизнью». Мать волей-неволей согласилась. Но когда она принесла подкову султанше, та сейчас же передала ее своей невольнице. «Дочь моя, Шахзаде шлет тебе привет и хотел бы увидеть тебя утром у окна», — сказала мать Шахзаде. «Что это значит?» — спрашивает султанша. Да так посмотрела на бедную женщину, что та совсем растерялась. Вернулась, обо всем рассказала Шахзаде. «Сам заботься о своем горе», — сказала она сыну и ушла в свои покои. Несчастный Шахзаде плакал всю ночь, а утром опять пришел к матери. «Жалься, матушка, только ты можешь устроить все. Найди какой-нибудь выход», — стал он просить. «Ладно, сынок, отнесу ей в подарок мое жемчужное ожерелье. Посмотрим, что она скажет», — сказала мать. «Ты знаешь, как поступить, матушка». Мать Шахзаде, взяв жемчуг, опять пошла во дворец и преподнесла ожерелье девушке. А в комнате девушки под потолком висела клетка с попугаем. Султанша взяла жемчуг и начала кормить им попугая. Мать Шахзаде рассердилась, но слова не сказала. Вернулась во дворец и рассказала Шахзаде о выходках девушки. Огорчился Шахзаде, в ту ночь совсем глаз не сомкнул. Утром пошел он опять к матери.
«Матушка, теперь я написал письмо. Передай его ей, может, жалится», — стал он просить мать. Несчастная женщина снова пошла во дворец. На этот раз ей оказали больше уважения. Когда она отдала письмо, девушка прочитала его и положила на полку. Женщина, набравшись смелости, сказала: «Ах, красавица, дочка моя! Шахзаде непрерывно днем и ночью льет слезы. Покажись хоть разок моему сыну». «Госпожа, я себя так легко не показываю», — ответила на это девушка. «Ты получишь все, чего пожелаешь», — настаивала женщина. «Пусть твой сын построит золотой мост, на нем устроит ложе и ждет меня. Тогда я приду к нему», — ответила султанша. После этого мать Шахзади покинула девушку и вернулась во дворец. Сын встретил ее, спрашивает: «Ну, что сказала красавица?» «Она велела тебе построить золотой мост, а на нем ложе, и ждать ее там», — ответила мать. «Хорошо», — промолвил Шахзаде. Собрал он все золото в казне отца, построил мост, а вокруг посадил розы. На мосту поставил роскошное ложе и, послав сказать об этом девушке, стал ждать. Султанша, как только получила это известие, нарядилась, собралась, подошла к мосту, но только ступила она на мост, укололась шипом от розы. Крикнув: «Ай, личико мое!», повернулась девушка и убежала во дворец. «Почему она вернулась? Узнай», — попросил Шахзаде мать. Мать пошла к девушке. «Доченька, почему ты вернулась от моста?» — спросила она. Лицо уколола шипом от розы. «Не надо мне ни вашего моста, ни Шахзаде», — ответила девушка. Мать Шахзади рассердилась. «Что тебе еще надо? Все ты недовольна». «О, матушка, сказать вам правду. Поставьте на одном конце моста золотой подсвечник, а на другом серебряный. После этого пусть Шахзаде умрет. Выкопайте ему у моста могилу и опустите его туда. Тогда я подойду, стану над ним, пусть вдоволь насмотрится», — говорит султанша. Испугалась мать Шахзаде и рассердилась, но, ничего не сказав, вернулась во дворец. «Что она еще хочет, мать?» — спросил Шахзаде. «Теперь она хочет, чтобы ты на одном конце золотого моста поставил золотой подсвечник, а на другом серебряный. А потом, чтобы ты умер и лег в могилу. Тогда она придет и покажется тебе», — ответила мать. «Все сделаю, посмотрим, что будет», — сказал Шахзаде и сделал все так, как захотела девушка. А султанша снарядила корабль, погрузила на него все вещи из дворца, а потом взошла на мост и подошла к могиле. «Встань, мой Шахзаде, пойдем на корабль». Поднялся Шахзаде из могилы
и пошел вместе с ней на корабль. «К чему были эти твои проделки?» — спрашивает Шахзаде. «А почему ты приплыл к хрустальному замку в Стамбул? А когда я влюбилась в тебя, ты, ничего не сказав, убежал обратно. Любовь к тебе привела меня в эти края», — сказала она. Повинились они друг перед другом. Шахзаде попросила разрешения у отца, и они вместе поехали в Стамбул. Султанша рассказала обо всем отцу. 40 дней и 40 ночей справляли они свадьбу, а на 41-й день достигли они исполнения своих желаний. Жил когда-то старый граф, у которого был единственный сын. Юноша никак не мог научиться какому-нибудь ремеслу, и поэтому все считали его глупцом. Однажды отослал граф сына в обучение к одному знаменитому мастеру. Через год юноша возвратился домой в окружении лесных зверюшек и птиц. Удивился отец и спрашивает: «Чему же полезному ты научился, сынок?» «Научился я, батюшка, понимать язык лесных зверей, а еще собак, птиц и даже лягушек». «Как можно жить таким ремеслом?» — разгневался граф. «Вон из моего дома, бездельник, ты мне больше не сын». Пошел юноша из отчего дома, куда глаза глядят, и забрел в дремучий лес. Видит, 2 белых голубя кружат над выпавшим из гнезда птенцом. Поднял юноша птенца и положил в гнездо. Уж как голуби благодарили его! «Придет время, и мы тебе королевскую услугу окажем», — сказали голуби. К вечеру подошел юноша к высокому мрачному замку. У ворот замка его встретил маленький седой старик. На просьбу юноши переночевать старик с горестью ответил: «Ночуй, если тебе жизнь недорога, ибо замок этот давно проклят и ушел печальный». Глубокой ночью разбудил юношу леденящий кровь вой собак. Поборов страх, он спустился в подвал и увидел 3 огромных псов. Юноша не испугался, а стал о чем-то с ними беседовать на собачьем языке. А утром старик нашел юношу живым и здоровым, да еще с ларцом драгоценных камней. Юноша рассказал, что заколдованные собаки охраняли закрытый в подвале клад. Когда же он клад откопал, проклятие исчезло, а собаки убежали. Старик очень обрадовался и оставил юношу жить в замке как родного сына. Однажды юноша гулял в окрестностях замка и услышал беседу 2 лягушек. Он очень удивился и задумался, а вечером в замке спросил у старика: «Скажи мне, что же случилось с вашим королем?» «Странно, откуда ты об этом узнал? Но это темная история. Много лет назад король не вернулся из дальних странствий, и все его наследники
перессорились из-за трона. Тогда народ решил, что на нового короля должно указать небесное знамя, а звездочеты предсказали, что этот день наступит именно завтра. Захотелось юноше посмотреть на это чудо. Он и старик, нарядившись по-праздничному, отправились утром в город. Заметив незнакомого, красивого, богато одетого молодого человека, все горожане с любопытством на него смотрели. И вдруг юноше на плечи опустились два белоснежных голубя. Горожане решили, что это и есть знак свыше, и спросили у юноши, не хочет ли он стать их королем. Парень растерялся, не зная, достоин ли он такой высокой чести, но голубь шепнул ему на ухо, что это и есть та самая королевская услуга, и он согласился. С тех пор юноша стал мудро править королевством, а два голубя всегда давали ему разумные советы.